работали много в Грузии, в том числе консультировали министра экономики, насколько я знаю. Насколько вот правительство, которое поставило себе целью качественных изменений, реформ, должно заботиться о микшировании шоков от реформ по ходу процесса? Или важнее все-таки скорость, глубина, немедленный переход к новым способам и институтам работы? Если же все-таки какие-то обезболивающие должны применяться, то какие из них стоит пробовать, а какие, по вашему опыту, не стоит, какие не работают? Большое спасибо, Артем. Мне очень приятно быть на этой конференции по 3 причинам. Первая причина заключается в том, что родился я в Питере, вырос я в Израиле, живу в Грузии, но корни мои из Беларуси на самом деле. То есть мои деды покинули Беларусь где-то после революционные годы из Жлобина, из Гомеля, из таких мест. Я там еще ни разу не был, но надеюсь побывать. Вторая причина связана с названием этой конференции. Называется она КЕФ. Но для тех, кто не знает иврита, скажу, что КЕФ на иврите означает кайф. Так что мы здесь просто кайфуем, ловим кайф. А третья причина, она более серьезная, она связана с названием нашей сессии. Сессия про реформы как общее благо. И, по-моему, лучше трудно было придумать. Знаете, самый простой способ забыть, что за каждой реформой стоит отдельный человек, женщина, мужчина, как сказала Маргарет Тэтчер, все мы в отдельности, это смотреть на усредненные показатели. Например, на такой показатель, любимый экономистами, как подушевой доход и так далее. Я, кстати, проанализировал, Сергей, твою презентацию, сделав поиском. И там слово «подушевой» только один раз употребляется, и за что я тебе очень благодарен. Нет. Не надо смотреть на него. Один раз упоминаешь, и хватит. Потому что подушевой, он может расти, он может падать, но нам от него может быть не тепло и не холодно. Это как та же самая средняя усредненная температура по больнице. И очень часто эта средняя температура или усредненный показатель маскирует колоссальные проблемы, которые на самом деле назревают и потом взрываются в обществе. И Грузия, кстати, неплохой этому пример. Так что вот такие у меня 3 причины. Еще только скажу, что я поясню, я в течение очень многих лет, больше 20 лет, занимался созданием школ экономики в нашем регионе, в Москве, в Киеве, в Тбилиси руководил школой экономики. И, знаете, после 20 с лишним лет понял, что экономикой как-то не хочу больше заниматься в том виде, в котором сам ее насаждал. Потому что она остыла, мне показалось, что она обезличена во многом. Знаете, экономисты перестали заниматься людьми, а ушли, кто-то занимается усредненными китайцами, в лучшем случае, а другие занимаются алгоритмами, математическими функциями, которые якобы похожи на человека. Я назвал свою организацию Тбилиномикс, но вы думаете, это, наверное, потому что она в Тбилиси. На самом деле слово Тбили, название города, оно означает теплый. И поэтому моя экономика, та экономика, которой я хочу заниматься, она хотелось бы, чтобы она была потеплее, чтобы она была про людей. Перехожу к рефлексии по поводу выступления Сергея. Ну, Сергей, сразу скажу, я прочитал внимательно презентацию. Если бы мы знали тогда, на заре реформ, все, что мы знаем сегодня про эти реформы, может быть, все было бы по-другому. Не знаю, это еще вопрос для размышления. Что мы имеем? Мы имеем, и это повсеместно, мы имеем рост средних показателей, о которых мы только что красочно высказались. Мы имеем, при этом мы имеем рост неравенства практически везде. Мы имеем неравенство возможностей, что, наверное, самый ключевой фактор во всей этой проблеме. И на этом фоне Беларусь, кстати, выглядит очень неплохо, что меня порадовало. Мы имеем, с одной стороны, захват власти олигархами или capture, то, что мы называем на научном языке, а имеем коррупцию, либо настоящую, либо мы имеем ее общественное восприятие. Мы имеем безработицу, мы имеем очень много людей, которые оказались за бортом. Знаете, Грузия
страна, в которой я живу последние 11 лет, наверное, это квинтэссенция всего того, что мы сейчас описали. Грузия – это лидер реформ по очень многим показателям, по очень многим параметрам. Буквально на днях был опубликован очередной мирбанковский индекс Doing Business, и Грузия поднялась аж на 6-ю строчку в этом индексе. То есть делать бизнес в Грузии якобы очень легко. Я буквально на днях свою фирму регистрировал, и могу вам точно сказать, это занимает полчаса. И никаких вопросов. Полчаса у меня это заняло. По крайней мере, сдача документов. Так что действительно все очень легко. Коррупция реально была побеждена. То есть, не знаю, может быть, где-то она там в верхах еще и присутствует. Об этом слухи ходят. Но в целом, если мы спрашиваем людей о их восприятии коррупции, она очень низка. Уровень доверия к некоторым, не всем органам власти на очень высоком уровне. В первую очередь полиция, например, у нас очень уважаемый орган власти, стоящий на 2-м месте после церкви. Церковь, конечно, всегда у нас будет на номер 1. Но если мы посмотрим на экономику Грузии, на ситуацию в экономической сфере, мы увидим немало проблем. Например, посмотрим на такой фактор, как структурные изменения в экономике. Вот у нас средние показатели растут, а при этом структура экономики практически не меняется. У нас, как она была, 50% или 48% в примитивном сельском хозяйстве, не в современном, а в примитивном, приусадебные участки в основном, да? Так она и осталась таковой. Мы зарабатываем деньги на туризме. У нас индустрии как не было, так и нет. У нас, мы говорим о проблемах бедности и безработицы, которые никуда не уходят. То есть у нас бедность, я сейчас точные цифры не назову, но одна из самых высоких, наверное, в регионе. Очень высокое неравенство, кстати, и очень высокое неравенство возможностей. По позапрошлогоднему, по-моему, ибиодвижному отчету мы были крайне правая верхняя точка на графике, показывающей все страны региона. У нас был самый высокий уровень неравенства и самый высокий уровень неравенства по доходам. То есть мы, с одной стороны, лидер по реформам, а с другой стороны, на почетном последнем месте во всем том, что мы говорили, инклюзия, справедливость, устойчивость и все такое. То есть у нас постоянно бурлит. Есть индекс, например, по-моему, называется восприятие счастья или что-то в этом роде, perception of happiness. Мы где-то в хвосте, вместе с нашими соседями, армянами, кстати. Я не знаю, с чем это связано, но мы очень несчастливый народ. Я, правда, не грузин, но вижу это несчастье вокруг меня постоянно. Что реально происходит? Почему такой разброс? С одной стороны, успешный реформатор, с другой стороны, такие проблемы. Знаете, про людей мы забыли. Вот я возвращаюсь к самому банальному высказыванию. Людей мы забыли. У нас огромная масса людей, которые не сумели встроиться в новую систему координат. Просто не сумели. И ничего для того, чтобы они в эту систему вписались, не было сделано. Я вам дам просто маленький пример. Сельское население, да? Жили они, не тужили. В принципе, неплохо жили, как мы знаем, в советское время. Даже, наверное, туалетная бумага, я думаю, была. С едой было совсем неплохо. Вот. В какой-то момент все это развалилось. Были заводы, которые собирали сельхозсырье, закрылись. Люди, что им делать? Делать особенно нечего. Дали им землю. Так вот, теперь представьте, земельная реформа в Грузии. Огромное поле, приезжает землемер и нарезает это поле по полосами. Полосы по 20 метров в ширину, 500 метров в длину. Гектар. Непонятно даже где, что, чего. Там ни ограждения нет, ни воды, ни инфраструктуры, ни дороги, чтобы подъехать. Но как можно на этой полосе земли что-либо выращивать? Она там есть или нет? В лучшем случае коров там можно пасти. Выращивать на таком поле ничего нельзя. Люди остались абсолютно неудел. Абсолютно неудел. И невозможно никак подстроиться. Причем речь идет не только о них самих, но и о следующем поколении. Вот Сергей говорил о порочном круге. Порочный круг – это не только моя жизнь. Моя жизнь, ладно, мне уже 50, Бог там со мной. Порочный круг – это когда мои дети, и, может быть, даже мои внуки, у них нет ни малейшего шанса на светлое будущее. Потому что, кроме всего прочего, система образования, которая должна выполнять мощнейшую функцию социального лифта, социального эскалатора, она не работает.
она работает ровно со знаком минус. Она опускает тех, кто находился низко, она опускает их еще ниже. А те, кто были высоко, ровно так, как рассказывал об этом Сергей, она их поднимает повыше, да, потому что есть частные школы для богатых, есть частные тьюторы, наставники для богатых, а для бедных ничего нет. И государственная система школьного образования, она абсолютно развалена. И она как была развалена, так и осталась разваленной. Система высшего образования, она на инклюзию вообще не работает. Это последнее звено образования, оно антиинклюзивное тоже. И эта система тоже не работает. Она отдана на самоуправление академическому персоналу, но этот персонал не в состоянии сам себя реформировать. Он не в состоянии, он тянет эту систему вниз, а не наверх. Он тянет ее к низкому, очень среднему, а не вытягивает сам себя, как барон Мюнхгаузен, за шнурки наверх. Не может на себя поднять. И вот в такой ситуации мы имеем то, что мы имеем. Реформы не дают результата для огромной массы людей. То есть есть часть населения, которая выигрывает. И это все люди, которые либо имеют свой бизнес, либо работают на официальную зарплату. Вы знаете, на официальную зарплату в Грузии работает очень мало людей. Очень мало. Официальные зарплаты растут. В реальном измерении на 10%, 8-10% каждый год. Но количество людей, работающих на официальную зарплату, не растет. Потому что огромная масса населения работает на своих приусадебных участках. Или в лучшем случае возит меня и же со мной в такси. То есть если говорить о разрыве этого порочного круга, Сергей, надо в первую очередь говорить о системе образования. И я, опять же, вернусь к твоей презентации. Я ее внимательно изучил, включил функцию поиск по ней. И слово «образование» нашел в ней ровно 1 раз. А когда мы говорим о инклюзии, когда мы говорим о справедливости, слово «образование» должно быть на первом месте. У тебя коррупция упоминается 16 раз. А слово «рынок», по-моему, 100 с лишним. Поэтому вот надо все-таки обратить внимание на те вещи, которые помогут нам реально достичь тех целей, которые мы хотим добиться. Я только еще одно предложение, если можно. Так, я по поводу еще одного инструмента, который можно использовать для того, чтобы вырулить ситуацию. Вчера мы говорили с Наташей, она, правда, держала микрофон в руках, поэтому последнее слово осталось за ней. Но сегодня мы поменялись ролями. Наташа, микрофон у меня. Мы говорили об индустриальной политике. Так вот, индустриальная политика – это как раз тот самый еще один инструмент, который может позволить вырвать огромную часть людей вот из этой безвыходности и поднять их выше уровня воды, чтобы они немножечко смогли чем-то дышать. Вот сейчас микрофон у меня все-таки, Наташа. Вот. Но индустриальная политика – это тот инструмент, который позволит координировать между отдельными игроками, в том числе в сельском хозяйстве, и в том числе в промышленности, которую очень трудно без координации поднять с нуля. Она может помочь нам всем, и в Беларуси в том числе, выйти на конкурентоспособность, выйти на инклюзив, вывести дополнительных новых людей на рынок труда, на официальную зарплату, вытащить их с приусадебных участков и сделать так, чтобы они смогли работать. Вот и все. Спасибо вам. Спасибо большое, Эрик. Прежде чем я попрошу перекинуть мостик на Беларусь, Эрик, у меня к вам будет один уточняющий вопрос. А что такое индустриальная политика? Какие меры вы подразумеваете под этим? Ну, я в 2 словах. Вы знаете, я совершенно недавно, у меня была уникальная возможность. К нам в Грузию приезжал Дэнни Родрик, и у нас было целых 2 дня посвящено вот обсуждению именно этого понятия. Он, на самом деле, я посоветую очень пригласить его, потому что то, что он сейчас, в данный момент пропагандирует, скажем так, это некое понятие новой индустриальной политики, которая не связана непосредственно с нахождением локомотивов. Как бы кто-то там, батька, будет решать, что вот это будет локомотив, и этот локомотив потянет за собой всю экономику. Идея совсем в другом. Идея в том, что я очень хорошо сейчас могу это объяснить в 2 словах. Ты создаешь некоторое количество площадок в стране. Назовем это условно круглыми столами. За эти круглые столы садятся люди, как ты или как вы, модераторы. И эти модераторы собирают вокруг этих столов людей из бизнеса. Причем это организовано по очень узким секторам. Это не по экономике вообще, давайте поговорим.
а конкретно даже внутри IT-сектора могут быть узкие направления. Или в сельском хозяйстве конкретная отрасль, например, молочное производство, или там, не знаю, что, можно пофантазировать на эту тему. И вот вокруг этого стола люди начинают обсуждать общие проблемы при помощи модератора. Из обсуждения общих проблем они находят также и решение этих общих проблем. Иногда даже просто сидя за этим круглым столом, без вливания каких-либо денег со стороны доноров или государства, можно просто, вот поговорили и решили проблемы, распределили задачи. Вот ты делаешь вот это, я делаю вот это, и просто за счет координации мы эту проблему решили. Иногда нужно, например, создать лабораторию. Вы знаете, просто иногда лаборатория, которая стандарты определенные, я сейчас говорю про отдельные отрасли, лаборатории нет. Из-за этого невозможно поднять целую отрасль. Государство эту лабораторию поставило за небольшие деньги. Отрасль поднялась, заработала, и потом эту же самую лабораторию приватизировали. Потому что она потом уже работает на готовую отрасль. Но пока отрасли нет, эта лаборатория никому не нужна. То есть курица и яйцо. Но за счет координации можно эту проблему решить. Вот это все, что я на эту тему могу сейчас коротко сказать. Коротко про проблему времени и политэкономии реформ. Знаете, проблема еще и в том, что реформы, которые дают результат быстро, их и делают в первую очередь по понятным политическим причинам. А реформы, которые дают результат через 24 года, как вы сказали, их откладывают на потом. Сергей говорил о важности дошкольного образования. Это классический пример, потому что дошкольное образование дает результат через, в лучшем случае, 15 лет, скажем так. Да? И эта реформа всегда будет потом. А что можно делать сегодня? Сегодня мы делаем ПТУ, то есть профессиональное образование. Это quick fix. Это мы за 2 года выдаем специалиста. А то, что он не обладает другими общежизненными навыками для того, чтобы вообще работать, скажем так, да, это другой вопрос. То есть мы решаем проблемы сиюминутные. И еще ремарка по поводу того, что сказал Марек, по поводу легкости создания партий и вообще технологии как фактор, влияющий на сегодняшнюю политическую ситуацию. Вы знаете, там, Марек, еще проблема в том, что технология сегодня действительно совсем другая. И она в том числе дает новые возможности в плане демократического волеизъявления. То есть мы сегодня живем по политической технологии XIX века. XIX век, люди жили там где-то далеко и вообще не знали, что происходит в мире. Сегодня можно голосовать вот так, на телефоне, большим пальцем. В принципе, технология есть, мы все постоянно голосуем, мы все постоянно выбираем. И это желание влиять без посредников, которые уже, мы сегодня, у нас ощущение, что нас плохо представляют. То есть парламентская демократия, как представители наши, она на сегодняшний взгляд плохо работает еще и потому, что кажется, что это уже и не нужно. Реформаторов, серьезно, особенно радикальных, никто не любит. И особенно современники их просто ненавидят в основном. У нас наш Михаил Саакашвили, сами понимаете его ситуацию, но можно массу других примеров рассказать, показать, где реформаторы были для своего поколения были ненавистны. Почему это происходит? Именно потому, что вы сказали. Реформаторы ломают общество через коленку. Они просто ломают и ценности, и институты, перемещают народы, меняют экономическую структуру общества, так как они считают это необходимым. Очень часто спешат, чтобы успеть. У них же окно возможностей, оно вот-вот схлопнется, надо быстренько все это сделать. И тогда их ненавидят еще больше. Иногда у них получается, иногда нет. Вот такая вот история. Я всем очень рекомендую посмотреть TED Talk Пола Ромера, очень хороший, известный всем экономист. Я его совершенно случайно посмотрел 2-3 дня назад. Он ровно об этой проблеме говорит и предлагает решение этой проблемы. Решение заключается в том, чтобы реформы не проводить в национальных масштабах, случайно очерченных какими-то границами, а делать эксперименты, создавать чартерные города, которые являются независимыми или полунезависимыми структурами, совершенно заново написанными законами и институциями. Можно такие города создавать совершенно на ровном месте, кстати. Например. И тогда люди, которым подходит вот эта система ценностей, институций, экономической деятельности, они в эти города приедут.
Никто их не заставляет, они приедут туда. Гонконг, может быть, не совсем такой пример, но, конечно, это то, о чем Ромер говорит. Вот такой вариант реформы, он безболезненный. Потому что ты сам выбираешь, хочешь, чтобы тебя реформировали или нет. И никто тебя через коленку не ломает. Пол Ромер.